И совсем недавно я вручил свои верительные грамоты президенту Януковичу. El 6 de diciembre, 6 декабря. junto con otros 9 colegas embajadores acá. Вместе с другими моими 9 коллегами посланцами. Aunque no es menos cierto que desde mi arribo fui teniendo algunos contactos. И хотя действительно с момента своего приезда и до момента вручения верительных грамот у меня было определенное количество встреч, контактов. Y les pido perdón a la prensa porque en muchas ocasiones quisieron entrevistarme. И хочу попросить прощения у прессы, потому что в течение того периода неоднократно ко мне обращались с просьбой об интервью. Pero toda vez oficialmente no estaba acreditado ante el gobierno y el Estado ucraniano, no debía hacerlo por normas diplomáticas. Но поскольку на то время у меня еще не было официальной аккредитации как чрезвычайного полномочного посла Кубы в Украине, у меня по дипломатическим принципам не было такой возможности. Pero confieso y sin ánimo de romper ningún protocolo, en mi corazón quería hacer otra cosa. Но в своем сердце, конечно, не хотелось нарушать норму протокола, мне хотелось сделать совсем другие вещи. En mi lugar, el consejero Emilio Pevida defendió las banderas cubanas en Ucrania, aquí presente. И в тот период, и во время моего отсутствия, советник посольства Эмилио Певида защищал кубинский флаг здесь. Я бы сказал, не отсутствие, я был здесь, просто я не мог вообще формально говорить. В тот период. Así que muchas gracias, Ramón. Так что большое спасибо. Yo les pido permiso para una pequeña cosa que estoy obligado como cubano. Хочу попросить у вас разрешения сделать кое-что, что я обязан сделать как кубинец. Y también es un tributo a Ucrania. И это долг перед Украиной. Recientemente falleció, cumpliendo sus funciones en Cuba, la embajadora de Ucrania, Tetiana Sayenko. Недавно на Кубе скончалась чрезвычайно полномочный посол Украины в Республике Куба во время выполнения Una verdadera ucraniana que mucho quiso a Cuba. Татьяна Саенко, настоящая украинка, которая очень много сделала для Украины на Кубе. Que tuve la dicha personal de conocerla cuando ella llegó, porque entonces yo había sido nombrado director de Europa y Canadá de la Cancillería cubana. Мне очень повезло, я знала ее лично, когда она прибыла, мы познакомились, я как раз тогда был назначен начальником управления по работе со странами Европы и Канады. Quiero rendir con la ayuda de ustedes un profundo tributo a ella, Я хотел бы отдать ей честь, a la diplomacia ucraniana, почтить ее, почтить украинскую al дипломатию, pueblo ucraniano. украинского дипломата, украинскую Y дипломатию, para nosotros es народ un Украины. compromiso personal continuar también la labor que ella hizo en Cuba de acercar a nuestros pueblos. И для нас это наш долг продолжать ее работу, продолжать соединять наши народы, народ Así Кубы и que Украины. me perdonan, pero creo que era un deber moral, personal, humano, Я думаю, hacerlo что con это el apoyo de ustedes. Мой моральный долг, мой личный долг. Muchas gracias. Большое спасибо. Bien, muy rápido para también darle espacio a las preguntas. Hay que respetar el tiempo, le dedicaremos una hora y tanto aquí a la actividad. Сейчас очень коротко расскажу, затем будут задаваться вопросы, буду отвечать на них, и мы примерно час с чем-то уделим нашему мероприятию. Quiero concentrarme en dos aspectos principales que estaban en la convocatoria, es decir, cómo va Cuba. Я хочу сосредоточиться на нескольких аспектах, которые вы получили в ваших материалах, то есть о ситуации Кубы на сегодняшний день. Y cómo van las relaciones bilaterales entre Cuba y Ucrania. И в каком состоянии находятся двусторонние отношения Кубы и Украины. Bueno, Cuba yo creo que no es desconocida para Ucrania. Я думаю, что Кубу хорошо знают на Украине. Aunque creo que es un buen momento, no solo para conocer la Cuba histórica, sino para adentrarnos con el trabajo de todos en qué es Cuba hoy, como es de igual importante para los cubanos conocer qué es la Ucrania de hoy también. Но я думаю, что нам стоит не только сконцентрироваться не столько на том, какой Куба была раньше, какая историческая Куба, но и совершить такую совместную работу над тем, чтобы узнать, какая же Куба сегодня. Точно так же и для Кубы очень важно понимать и знать, какова Украина на сегодняшний день. Como les comenté,
estamos cursando el 55 años de nuestra revolución. Как я уже сказал, сейчас у нас 55-й год кубинской революции пошел. No exentos de trabajos y sacrificios, Эти годы были наполнены самоотверженной работой, en condiciones complejas, bajo un bloqueo que sigue siendo un acto ilegítimo contra derecho internacional, contra el pueblo cubano por estos 55 años. Как вы знаете, мы находимся в очень трудной ситуации, обусловленной наличием незаконной, негуманной блокады со стороны Соединенных Штатов Америки против международного права, против народа Кубы. Y donde contamos sin duda con la solidaridad de todo el mundo que ayuda también, además de nuestro esfuerzo propio, a continuar avanzando. Конечно, и благодаря нашим усилиям, и за счет международной солидарности, проявления которой мы получаем постоянно, нам помогает это выстоять и идти вперед. Deben conocer que desde el pasado sexto Congreso del Partido Comunista de Cuba se aprobaron los lineamientos básicos para el desarrollo económico y social de nuestro país. Следует знать, что на шестом съезде Коммунистической партии Кубы были приняты основные ключевые решения по направлению развития социально-экономического развития общества. Que fueron discutidos por todo el pueblo. Эти правила, эти нормы подвергались обсуждению всем народам. Como un acto de gran democracia. Как акт демократии. ¿Por qué? Porque precisamente son todas las transformaciones que hoy ocurren en lo legislativo, en lo económico, en lo social en nuestro país. Почему? Потому что эти изменения касались буквально всех сфер жизнедеятельности общества. Это касалось и законодательства, и экономики, и социальной сферы, и всех остальных сфер. Que la esencia es hacer del socialismo más eficiente, más productivo. Суть состоит в том, чтобы сделать социализм более эффективным, более рациональным. Que las empresas realmente sean verdaderas empresas. Чтобы предприятия были настоящими предприятиями. Que leyes económicas importantes tengan su efecto para toda la nación. Чтобы экономические законы действовали, распространялись по территории всей страны. Como los impuestos. Законодательство о налогообложении, в частности. La contratación económica. La contratación. La utilización de contratos económicos en las relaciones entre empresas. Составление, заключение и выполнение контрактов в экономической сфере. La ampliación y la utilización de las distintas formas de propiedad para activar la producción en específico y en primer lugar en la agricultura para la alimentación de la población. Расширение, увеличение видов форм собственности, в частности в сельском хозяйстве, в целях активизации пищевой промышленности. Y alimentación del pueblo. Повышение уровня жизни населения, что касается питания. Reducir el nivel de importación de alimentos, que ustedes saben que los precios de los alimentos en el mercado mundial cada vez crecen más. В целях как можно большего снижения импорта продуктов питания на Кубе за счет собственного производства, поскольку, как вы знаете, на мировых рынках стоимость продуктов питания постоянно растет. Y también puede hacer mejor y más eficiente el turismo, que después hablaremos de eso en el país. А также повышение туристического потока, о чем мы расскажем немножко позже. Unido a eso, estamos inmersos en este momento en un amplio proceso de elecciones en los parlamentos a los distintos niveles en el país. Наряду с этим сейчас у нас происходит масштабный процесс выборов, это всеобщие выборы на всех уровнях. Ahora el 3 de febrero serán ya las elecciones para los parlamentos provinciales y el Parlamento Nacional. Скоро 3 февраля пройдут выборы в провинциальные парламенты и в парламент страны. También en un ejercicio amplio que abarca a toda la población cubana. В этом процессе участвует все население Кубы. Y al mismo tiempo continúa creciendo modestamente la economía del país.
В то же время продолжается скромно, но продолжается рост экономики Кубы. El Producto Interno Bruto el pasado año en Cuba creció en 3,1%, В прошлом году рост ВВП составил 3,1%. un poco menos de lo que se había planificado, Это немного меньше, чем было запланировано. y estamos previendo un crecimiento del 3,7, ¿no? 7 para el 2013, para este año. И на этот год, 2013 год, намечен рост ВВП в размере 3,7%. Ustedes deben haber visto o leído Возможно, вы видели или читали el potente huracán que azotó Cuba, la región oriental, este año, perdón, об очень сильном урагане, который обрушился на Кубу в этом году. con pérdidas de más de 100.000 viviendas completamente el pasado año, perdón. 2012. Es que estoy pensando en el Мы просто 2012. говорим о прошлом Estamos годе. a и inicio del говорим, 2013, perdón, Мы perdón. же, да, perdón. действительно, 2013 год. Con más de 100.000 en una zona que, digamos, es la zona no más desarrollada económicamente del país, la zona oriental. То есть это восточный регион страны, не такой развитый, как, возможно, другие регионы Кубы. Zona montañosa, zona Это compleja, гористая местность со desde el сложным punto de vista ландшафтом, estructural. со сложным ландшафтом. Bueno, más de 100.000 viviendas Более perdidas, 100 тысяч домов было разрушено. enormes pérdidas en telecomunicaciones, en vías de comunicación. Убытки в системах связи, системах транспорта. Imagínense tener que concentrar entonces una enorme cantidad de recursos, primero que todo proteger la población, Поэтому пришлось огромные объемы alimentos, primeras necesidades, финансовых ресурсов, продуктов питания направить именно в эту que область. te produce un rompimiento en tus líneas planificadas de desarrollo normal del país. Чтобы прежде всего спасти население. Такая нештатная ситуация, естественно, образует брешь во всех твоих планах, Bueno, которые no изначально были obstante ese golpe tan duro que tuvo Cuba, logramos crecer un 3,1, más o menos jugando con el promedio de crecimiento de Latinoamérica y Caribe en el pasado año. Но при этом, при всем удалось, несмотря на этот удар, который мы получили в прошлом году, добиться роста ВВП в размере 3,1%, что сравнимо с показателями, средними показателями стран Латинской Америки и Карибского бассейна. ¿Qué sectores están contribuyendo a ese crecimiento en Cuba hoy? Какие отрасли экономики способствуют росту ВВП? Ustedes deben conocer que ya Cuba tiene un determinado nivel de producción de nuestro propio petróleo y gas acompañante con ese petróleo. Как вам известно, Куба уже производит собственную нефть и собственный газ в некотором количестве. Aproximadamente se ha ido manteniendo en unos 4 millones de toneladas anuales entre petróleo y gas. Примерно это составляет 4 миллиона тонн нефти и газа вместе. Lo cual nos permite buenos ahorros al reducir un nivel importante de importación de petróleo, que antes prácticamente importábamos el 100% del petróleo del país. Что позволяет нам импортировать нефть уже не в полном объеме, а использовать собственную нефть, собственный газ. Unido a eso, el gas acompañante se usa en ciclo combinado para generar electricidad. Газ, который мы добываем, используется в комбинированном цикле для обеспечения электроэнергии нашей страны. Para uso de combustible doméstico Для использования используется местное топливо. y otros usos industriales. И также используется в промышленности для других целей. Todo eso es ahorro. Все это экономия. Ahí tenemos un ejemplo, igual que en la prospección petrolera, donde participan de diversas formas la inversión de capital extranjero en el país. И также в кубинской экономике, в некоторых ее сферах, в частности в сфере нефтедобывающей промышленности, участвуют иностранные компании в виде иностранных инвестиций. Continúa creciendo la producción del níquel. Продолжает расти производство никеля. Ustedes saben que Cuba es la tercera reserva mundial de níquel, más cobalto. Вы знаете, что Куба занимает 3-е место по залежам никеля, плюс кобальт. Y sin dudas, eso es un sector fuerte, sólido,
que contribuye también a fuertes ingresos y nos permite una sostenibilidad y un crecimiento a la economía cubana. Разумеется, именно эта сфера имеет очень большие перспективы и обеспечивает нам стабильный рост в будущем. También hay producción cubana y también hay ejemplos de producción con capital extranjero en la esfera del mismo. В отрасли добычи производства никеля работают как кубинские предприятия государственные, так и есть производство совместное с иностранными предприятиями в виде иностранных инвестиций. Otro gran sector es la industria biofarmacéutica. Еще очень важный сектор – это биофармацевтика, биофармацевтическая промышленность. Con un nivel mundial muy alto. Куба занимает одно из первых мест в мире в данной области. Y que ya con muchos productos patentados y con reconocimiento internacional. В мире запатентовано и пользуется большим успехом множество кубинских продуктов. Y que también constituye un aporte importante en las exportaciones e ingresos a nuestro país. И также биофармацевтическая промышленность занимает важное место в экспорте кубинской продукции в мире. Podemos decir con orgullo Мы можем заявить с гордостью, que con el pueblo ucraniano en esta esfera что в этой сфере с украинским народом tenemos el ejemplo del programa para el tratamiento a los niños que sufrieron perjuicios por el accidente de Chernóbil. у нас есть пример, это программа приема чернобыльских детей, пострадавших вследствие аварии на Чернобыльской Donde АЭС. hay un elemento también de los tratamientos oncológicos que tienen un desarrollo importante y un futuro interesante en el caso de la salud pública cubana. Которая также имела элемент такой, как лечение онкологических заболеваний. И именно в настоящее время лечение онкологических заболеваний имеет большую возможность Кубы лечить данные заболевания и имеет большое будущее. Otro elemento que contribuye al crecimiento económico es la exportación de servicios. Также рост экономики Кубы осуществляется за счет расширения предоставления услуг, за счет экспорта услуг. En particular en la esfera de la salud y en la educación. В частности, в области здравоохранения и образования. Y en el desarrollo de programas de reconocimiento mundial, А также развитие осуществления программ мирового como уровня. la denominada Operación Milagro para las operaciones de cataratas y otras afecciones de la vista, donde miles y miles de pacientes han sido tratados gratis en Cuba y en muchos países donde ya existe esa misma técnica. Как вам известно, проводилась операция под названием «Чудо», где тысячи и тысячи пациентов, как на Кубе, так и в других странах, где эта операция действовала, были излечены, им было дано снова зрение, они были вылечены от катаракты и других заболеваний зрения, органов зрения. Hay otros productos tradicionales cubanos que también tienen una presencia en Ucrania, por cierto. Также есть традиционные кубинские продукты, которые, слава богу, тоже присутствуют в Украине. Como el caso del ron, el caso del tabaco. Это ром, это сигары. En algunos casos, no en Ucrania, lamentablemente los productos de la pesca, como los camarones y las langostas cubanos, que son buenísimos. В других странах, к сожалению, Украина пока не входит в их число. Это королевские креветки и лангосты. Espero que algún día vengan acá también. Возможно, когда-нибудь и сюда дойдет эта кубинская продукция. El azúcar en menor grado, ustedes saben que nuestra economía era una economía basada en la industria azucarera, realmente muy deprimida por los precios mundiales, hoy va recuperándose lentamente. Также сахар, но в меньшей степени, как вы знаете, экономика Кубы во многом была основана именно на производстве сахара, и одно время производство сахара находилось в не очень хорошем состоянии из-за низких мировых цен на сахар. В настоящее время эта отрасль возрождается и улучшает свою позицию. Y un sector que sin duda desde finales de los años 80 hasta hoy sigue siendo un sector que se convierte en la locomotora de otros sectores en la economía cubana, que es el turismo. А также сфера экономики, которая с конца 80-х годов и до сегодняшнего дня
есть и остается локомотивом кубинской экономики, это туризм. Ya el pasado año finalizamos con más de 2.800.000 turistas. В прошлом году Куба приняла свыше 2 миллионов 800 тысяч туристов. Sin contar prácticamente con turismo norteamericano. И это не считая туристов из Соединенных Штатов Америки. Hago la salvedad porque Cuba era un mercado natural para el turismo norteamericano antes de la revolución. Отмечаю это именно потому, что ранее Куба была естественным туристическим направлением для американцев. Y ustedes conocen que hay limitaciones И вы знаете, что есть con ограничения. sanciones para los ciudadanos norteamericanos si visitan Cuba, salvo muy contadas excepciones. Есть ограничения. Американское правительство налагает определенные санкции на своих граждан, которые путешествуют на Кубу, за очень небольшим Es исключением. decir, que son casi 3 millones. Por ejemplo, de Canadá solo es más de 1 millón anual. Так что они ездят, их в целом около 3 миллионов, только из Канады больше миллиона. Después viene Человек приезжает. Europa como un segundo gran grupo. Después yo quiero hablar de Ucrania, pero ahora hablo en general. Затем Европа, вторая большая группа. Сейчас я расскажу обо всех странах, потом об Украине. América Latina también, Argentina, México, Латинской otros países. Америки, из Аргентины, из Мексики приезжают. к нам. Después les voy a dedicar un momentico con la ayuda de ustedes Затем al turismo acá. с вашей помощью буду говорить о туризме из Украины. Es decir, les hablé muy rápido de los sectores que de alguna manera ya no era la Cuba agrícola, Я расскажу вам, мы говорим сейчас о том, какая Куба сейчас. Куба уже не та сельскохозяйственная страна, какой была раньше. por lo tanto ven que existe una diversidad de sectores Вы видите, что мы que han ido диверсифицируем enriqueciendo nuestra propia vida нашу экономику, это обогащает нашу жизнь. a partir también de, yo diría, un enorme potencial de profesionales con que cuenta el país. И в частности, благодаря огромному потенциалу профессионалов, образованных людей, которые у нас есть. Y por qué no Почему бы и agradecer нет? una vez más a Ucrania. И еще хотим еще раз поблагодарить Украину, Miles de nuestros estudiantes, y lo digo de corazón, потому что, я говорю se это han от всего formado en сердца, esta tierra. тысячи наших профессионалов получили образование En la здесь. Universidad Shevchenko, en el Shevchenko Instituto de Aviación, en Instituto de minería, Aviación. en electrónica. ¿Qué decirle? Yo creo Что que еще вам es сказать? difícil no encontrar un pequeño rincón de este querido país que no tenga su semilla en los corazones de nosotros. Я думаю, что очень трудно найти тот уголок земли в Украине, который бы не был в наших сердцах, в сердцах кубинцев. Incluso Даже para los que no estudiamos aquí, для тех из нас, кто не учился здесь, no sé Emilio, por lo menos yo, ну, Эмилию не знаю, но я не учился que здесь. estudié en Guimó, en Moscú, Я учился в МГИМО в Москве. cuando pisé la tierra aquí fue a través de Odessa. Когда я попал в Украину, я попал через Одессу сюда. Y después como estudiante tuve la dicha de conocer Lvov, conocer Потом я Kiev, познакомился, побывал и во Львове, и в Киеве. para no Когда hablarle был de otras студентом. cosas de Ucrania que lo voy a dejar para cuando hable de la relación bilateral que están muy profundo en nuestros Я corazones. еще хочу, не буду больше говорить об этом, я еще к этому вернусь, когда мы будем говорить о двусторонних связях Кубы и Украины. Позволяет нам развивать огромный производственный потенциал En la utilización de la forma cooperativa de propiedad, в использовании кооперативной формы no solo en la собственности. agricultura, que es parte de la historia de Cuba, И не только в сельском хозяйстве, потому что это часть истории, sino hoy se amplía No, a y- muchos sectores de los servicios y alguna producción pequeña. на сегодняшний день эта тенденция распространяется на такие сферы, как предоставление услуг и O небольшие производства. o el papel de la propiedad individual privada en muchas actividades, sobre todo de los servicios en el país. Также действует индивидуальная форма собственности, особенно в сфере услуг. Manteniendo nuestro principio de distribución socialista, При этом наш социалистический принцип распределения продолжает действовать, pero siempre fortaleciendo nuestro sistema político. No estamos cambiando el sistema político. но данное преобразование не имеет отношения к каким-либо политическим реформам или трансформациям. Pero la base económica es fundamental para poder mantener
cientos de hospitales gratuitos, Но экономическая база просто необходима для поддержания сотен тысяч больниц, donde hasta un trasplante de corazón es gratuito, sigue siendo gratuito. где даже пересадка сердца остается бесплатной. Mantener una educación gratuita hasta la universidad incluida. Поддержание образования бесплатного, включая университетское образование. Mantener la práctica del deporte gratuito. Поддержание занятий спортом также на безоплатной основе. Y mantener la riqueza de nuestro espíritu a través de la cultura, И поддерживать de la богатство нашего academia, духа через de la культуру, investigación, через научные исследования. con la obligación de aportar no solo a Cuba, sino al mundo también. И мы должны это нести не только на Кубу, для Кубы, но и во все страны мира. ¿Cuál es el deber de la Revolución Cubana? ¿Cuál ha sido el deber de la Revolución Cubana durante estos 54 y tantos años? В чем заключался долг кубинской революции все эти годы? Compartir lo poco que tenemos. Делить с другими то немногое, что у нас есть. Y con eso aportar al enriquecimiento humano y ayudar al prójimo. И таким образом мы обогащаем себя как личности и обогащаем нашего ближнего. Respetamos profundamente la Revolución Cubana, respeta profundamente la decisión de cada país. Кубинская революция глубоко уважает решение каждой страны. Respetamos y luchamos por la comprensión, el respeto y la solidaridad. Признаем, мы боремся за понимание, за признание, за солидарность. Que al final, sea quien sea en el mundo, es la obra del ser humano. И неважно, что происходит, это Eso все es lo más дело importante. каждого, дело человека. Это самое главное. Y en el caso de Cuba y Ucrania, también tenemos múltiples ejemplos. Куба и Украина, у нас множество примеров есть. En el plano internacional, В международном плане Cuba mantiene relaciones diplomáticas con 190 países. Куба поддерживает дипломатические отношения со 190 странами мира. De estos 190, 184 miembros de Naciones Unidas. Из этих 190 стран 184 страны являются членами ООН. Además, tiene 148 sedes diplomáticas en todo el mundo. Кроме того, Куба имеет 148 зарубежных представительств во всем мире. Solamente en Europa, И только в Европе 31 embajadas 31 посольство есть у Кубы. que cubren 53 países. Посольство, представляющих 53 страны. Por ejemplo, yo soy embajador en Ucrania y también soy embajador en Moldova. Например, я посол Кубы в Украине и в Молдове. Continúa sólido el prestigio internacional de Cuba, ganado con su sacrificio y ejemplo y solidaridad todos estos años. Престиж кубинской революции остается неизменным за все эти годы, за годы борьбы, за годы противостояния, за годы отстаивания своей независимости. Pequeño país, Это не маленькая страна, una nación que ha luchado por los siglos, por su identidad, это маленькая страна, которая веками боролась за свою идентичность. con un vecino muy fuerte, При этом рядом находился сосед очень могущественный, con el cual nuestro presidente y el compañero Fidel reiteradamente han dicho que queremos tener buenas relaciones de vecindad y diplomáticas. И наш президент и товарищ Фидель неоднократно заявляли, что наша страна хочет иметь хорошие добрососедские отношения с этой страной. Pero sobre la base de los principios del derecho internacional Но на основе принципов международного права y la igualdad entre los pueblos y los países. и равенства между странами и народами. Cuba ha reiterado diversas iniciativas de cooperación con el gobierno de Estados Unidos en cuestiones de interés para ellos bilaterales y en la zona, y no hemos tenido una respuesta. Куба неоднократно выступала с инициативами по сотрудничеству с Соединенными Штатами Америки по вопросам, представляющим взаимный интерес, но ни разу не получала ответа. En cuestiones tan sensibles como la lucha contra el narcotráfico, По таким вопросам, таким деликатным вопросам, как борьба с наркотрафиком,
contra el terrorismo, с терроризмом, contra el tráfico de personas, с торговлей людьми, por preservar el medio ambiente. за охрану окружающей среды. Y no obstante, seguimos reiterando esa disposición que es uno de los mejores ejemplos de paz И мы продолжаем выступать с этими инициативами, пока безответно. И это наилучшее проявление с нашей стороны желания существовать в мире. y del interés de vivir pacíficamente y con cooperación Мирно y и con respeto. сотрудничая и уважая друг друга. El año pasado, В прошлом году, por la 21ª vez, в 21 раз, la Asamblea General de Naciones Unidas apoyó en una mayoría abrumadora la condena al bloqueo que nos tiene sometidos las administraciones de Estados Unidos. в 21 раз Генеральная Ассамблея ООН в очередной раз подавляющим большинством голосов осудила блокаду, в которой нас держит уже который год подряд, которое десятилетие подряд администрации Соединенных Штатов Америки. 188 países votaron con Cuba. 188 стран отдали свои голоса в пользу Кубы. Algún día la razón tendrá que vencer, Когда-нибудь разум победит, должен победить. porque no tiene sentido. Потому что в этом уже нет смысла. Es realmente un crimen contra un pueblo. Это на самом деле преступление против народа. No piensa así el pueblo americano. И американский народ так не думает. No piensa así la inmensa mayoría de la comunidad cubana que reside en Estados Unidos. И большинство кубинских иммигрантов, проживающих на территории США, тоже так не думают. Algún día la razón prevalecerá, sin duda. Но когда-нибудь разум победит, и в этом нет никаких сомнений. Los efectos del bloqueo en todos estos años son inmensos. Куба потерпела огромные убытки вследствие блокады Соединенных Штатов. Yo no sé la traducción de la cifra, cómo será, porque cuesta trabajo. Están en el orden, pérdidas estimadas en billón 66.000 millones de dólares. Es algo extraordinario. Убытки от блокады Соединенных Штатов восходят к 1 триллиону и более 600 миллионов долларов США. En otro aspecto, hablando del prestigio de Cuba, muy próximo, Cuba asumirá la presidencia de la Comunidad de Estados Latinoamericanos y Caribeños, la CELAC. Говоря о престиже Кубы в мире, надо отметить, что Куба скоро возглавит организацию стран Латинской Америки и Карибского бассейна СЕЛАК. Lo cual es algo de gran valor para nosotros. Для нас это назначение очень важно. Y que Cuba contribuirá modestamente a la unión y el respeto que existe, además de la diversidad que existe entre los pueblos de América Latina y el Caribe. И Куба по мере своих сил будет способствовать единению стран Латинской Америки и Карибского бассейна. Y yo pienso que otro ejemplo elocuente para el mundo И еще один из примеров, который можно рассказать, fue la visita del Santo Padre Benedicto XVI можно сказать, что отметить визит Папы Бенедикта XVI en marzo del pasado año a Cuba, в марте в прошлом году. y el Santo Padre anterior, Juan Pablo II, también tuvo una histórica visita a Cuba en nuestro país en el 98. Также в 1998 году состоялся исторический визит Папы Римского Иоанна Павла II. Lo cual creo que es una seña Я думаю, что это сигнал, это показатель al espíritu del mundo, al espíritu del ser humano del mundo. Нашей духовности во всем мире. En cuanto a la relación bilateral con Ucrania, Что касается двусторонних отношений Кубы и Украины, como les hablaba, en marzo celebraremos 21 años. как я уже говорил, в марте мы отметим 21-ю годовщину. Relaciones en todos los ámbitos que tenemos una altísima valoración en nuestro país. Отношений во всех аспектах жизнедеятельности, и мы очень высоко оцениваем сотрудничество с En Украиной. octubre del 2011
nos visitó el presidente Yanukovych a Cuba. В октябре 2011 года состоялся визит президента Украины Виктора Януковича на Кубу. Ha habido un intenso intercambio de visitas de alto nivel, como los cancilleres, por ejemplo, Происходил также de ambos интенсивный países. обмен визитами на уровне, в частности, министров иностранных дел. El vicepresidente del gobierno a cargo precisamente de todas las transformaciones que están ocurriendo económicas en el país, Murillo, estuvo acá también el pasado año. Также вице-президент правительства Кубы был здесь, в Украине, с визитом, Марину Мурилью. Como les comenté, yo creo que tenemos el honor de contar con el ejemplo de más de 20 años de cooperación para ayudar a tratar y salvar a los niños que sufrieron efectos del accidente de Chernóbil. Также больше 20 лет мы совместно с Украиной боролись над лечением, над спасением жизни украинских детей, пострадавших вследствие Чернобыльской катастрофы. En los 3 meses y tanto que he tenido aquí, he encontrado muestras increíbles en muchos lugares de Ucrania de padres con hijos o de hijos que se fueron curados en sus momentos en Cuba. За те 3 месяца, которые я нахожусь здесь, я уже встретился с очень большим количеством и детей, и родителей тех детей, которые были вылечены на Кубе. Incluso en los años más difíciles para Cuba, cuando desapareció la entonces Unión Soviética y las relaciones económicas, nunca se paró ese programa. И даже в самые тяжелые для Кубы времена, времена распада Советского Союза и потери всех рынков сбыта кубинской продукции, Куба ни разу не остановила эту программу, программа продолжала действовать для украинских детей. Hay un potencial significativo para el crecimiento de los vínculos económicos nuevamente entre Ucrania y Cuba, entre nuestras empresas. Существует большой потенциал по возрождению и развитию экономического взаимодействия, контактов между нашими предприятиями. En estos momentos se fabrican 2 aviones An-158 aquí en Antonov para el transporte interno, incluido el turismo en distancias medias. В настоящее время на заводе Антонов как раз производится 2 самолета Ан-158 для transportación interna en el país para distancias medias de turismo. Внутренних перевозок, пассажирских перевозок внутри Кубы для целей туристических. Debe venir un tercero. Скоро будет еще 3-й самолет. Y está en perspectiva otro grupo más de esos aviones. И еще в перспективе есть несколько таких самолетов. Que sería la continuidad de una larga tradición de cooperación en la esfera aérea. И это пока всего лишь продолжение исторического сотрудничества в области авиации между нашими странами. Trabajamos fuertemente en rescatar una enorme cantidad de técnica producida en Ucrania que aún trabaja en Cuba a pesar de 20 años casi sin reparación desde acá. Также мы работаем над восстановлением парка техники, которая вот уже более 20 лет эта техника находится на Кубе украинского производства, она практически не ремонтировалась. Сейчас мы работаем, пока еще работает эта техника, и мы работаем над восстановлением этого парка. Como más de 20... Вопрос, продолжая тему туризма, относительно визового режима между Украиной и Кубой, насколько сложно сейчас получить украинцам визу, не планируется ли введение безвизового режима? Perdón, él habla de la visa ucraniana. De la visa cubana. No, pero para turismo es muy fácil. Для туризма очень просто получается. Es tarjeta de turista que la pueden adquirir aquí en el consulado. Она называется туристическая карта, и она получается Es muy в нашем rápido. консульстве, это очень быстро. Es muy rápido. Con Ucrania, desde el punto de vista jurídico internacional, hay un convenio de exención de visados para pasaportes oficiales y diplomáticos. С Украиной действует соглашение о безвизовом режиме взаимных поездок в случае наличия служебных паспортов дипломатических. Pero en el tema turismo, le puedo garantizar que funciona muy rápido. Но для туристов очень быстро оформляются туристические карты без проблем. Habría, yo diría, 2 maneras. Cuando solicitas el servicio a través de un tour operador,
есть два способа. Или ты обращаешься к туроператору, que ellos se dirigen al consulado aquí para obtener la tarjeta de turista. и они заносят документы туриста сюда в консульство. Y la segunda opción es venir directamente y adquirir la tarjeta de Второй turista. способ, собственно, самостоятельно прийти в консульство, получить туристическую Nuestro карту. consulado va Увеличились иностранные инвестиции на остров, особенности Китая. И какого плана это инвестиции? Какие отрасли? Yo quizás ahora no te puedo dar los datos concretos, Ну, возможно, сейчас конкретные цифры не скажу, pero una buena pregunta. но вопрос хороший. Yo creo que es importante, si no lo tienen claro, el proceso de inversión extranjera en Cuba cobra fuerza Понимать, что процесс иностранных инвестиций на Кубе como una de las medidas que adoptó nuestro gobierno para salir de la situación tan difícil en que Cuba se vio envuelta cuando desapareció la Unión Soviética. был развернут на Кубе именно как одна из мер, принятых правительством Кубы для выхода из той сложной ситуации, в которой Куба оказалась с распадом Советского Союза. De ahí И que таким образом, con el proceso de inversión extranjera se pretende adquirir tres cuestiones fundamentales. за счет привлечения иностранных инвестиций была попытка добиться трех целей. Capital, Это увеличение капитала, mercado открытие рынков y tecnología. и получение технологий. Ahora, Cuba no ha liberalizado la inversión extranjera, Куба не либерализировала иностранные инвестиции, sino que se capta la inversión extranjera dentro de un proceso lógico de planificación de la economía del país. просто на Кубе процесс иностранных инвестиций происходит как часть планируемой экономики, плановой экономики. De ahí que ha estado presente de manera significativa en el petróleo y gas, Где присутствуют иностранные инвестиции? В добыче нефти и газа, en la minería, в горнодобывающей промышленности, en la industria turística, в туристической сфере. en un momento en la telefonía y la informática. В какой-то момент, сейчас уже нет, но в телефонии, в информатике. Es decir, que ha contribuido de alguna manera a ir avanzando en determinados sectores. В каких-то секторах иностранные инвестиции были необходимы, и они очень помогли. Países importantes en la inversión, por ejemplo Canadá, Страны, которые вкладывают свои капиталы на Кубу, это Канада, España, Испания, otros países de Europa Occidental. другие страны Западной Европы. Brasil está trabajando fuerte en este Также momento. Бразилия в настоящее время расширяет свое присутствие. Con China estamos explorando posibilidades importantes también. С Китаем ведутся переговоры по поиску возможностей сотрудничества. Entonces, no te puedo decir la cifra exacta, pero sí se va a mantener ese proceso, Точную цифру сейчас не скажу, но этот процесс pero продолжается. siempre dentro de las líneas de desarrollo estratégico del país. Eso es importante. Но всегда капитал, иностранные инвестиции рассматриваются как элемент запланированного государством развития экономики. En Cuba, por ejemplo, no se vende la tierra На Кубе земля не продается. por una tradición histórica По исторической традиции, desde los españoles, еще со времен испанцев. pero hay determinadas formas, por ejemplo, con la tierra de arrendamiento que dan facilidades para recuperar con creces cualquier inversión extranjera de magnitud. Но есть различные формы взаимодействия, сотрудничества, аренда земли, и за счет иностранных инвестиций можно Y как-то está дать dentro de los lineamientos que aprobó el Congreso del Partido. И эти нормы предусмотрены теми решениями, которые были приняты на 6-м съезде Коммунистической партии. Y sí creo que es otro buen tema para continuar hablando de eso en otros И это, в encuentros. принципе, еще одна хорошая тема, которую можно осветить в ходе нашей следующей встречи. Спасибо. Тимур Филоненко, Украинское радио национальное. Скажите, пожалуйста, планируется ли, что Украина станет независимой территорией для переговоров между Кубой и США для снятия блокады? Планируете ли вы встречи с другими послами
и с послом США? No, nunca se ha hablado de eso. Нет, Realmente, пока об этом речи не шло. realmente el tema con Estados Unidos es un tema que lo resuelve Cuba con Estados Unidos. Тема взаимоотношений с Соединенными Штатами — это тема, вопрос, который решает Куба. Nunca, Куба nunca, с Соединенными Штатами. ni Ucrania ni muchos países lo han planteado. Ни Украина, ни какие-либо другие страны не выражали Eso es un problema que en la historia tenemos que resolverlo, Cuba y Estados Unidos. Уже исторически так сложилось, что этот вопрос должны решить мы вдвоем, Куба и Соединенные Cuba Штаты. se lo ha dicho múltiples veces a los Estados Куба Unidos. неоднократно заявляла об этом Соединенным Штатам. En la última sesión de nuestro parlamento, nuestro presidente volvió a tratar el tema. И на последней сессии нашего парламента наш президент снова выступил с заявлением по этому вопросу. Apreciamos que muchos amigos del mundo quieran que esa situación finalice. И очень многие наши друзья в мире хотят, чтобы эта ситуация уже подошла к концу. Pero es un tema que resolveremos nosotros. Но это тема, которую будем решать мы. Y ellos tendrán que hacerlo también. И они тоже должны будут решить. Если штраф уместно, чтобы вы два слова сказали о себе, потому что всегда интересно общение с живым человеком. Я понял, что вы учились... ¿Así bien? Да, да, да. Yo ya виноват. Эмилio хотел это сделать, я сказал нет. Ну хорошо, я очень быстренько тогда скажу на русском языке спасибо большое. Но ты не уходи, на всякий пожарный случай. Да. Ну, я учился в Москве на международно-правовом факультете МГИМО. Закончил в 1981 году международное право. Затем работал юристом в кубинско-болгарском бюро по вычислительной технике. Это была попытка вроде первого совместного предприятия, не так? Затем работал 7 лет, почти у всех стран тогда были секретариаты при правительстве по вопросам СЭФ, Совета экономической взаимопомощи. Я работал экспертом юротдела в постоянном секретариате СЭФ, по делам СЭФ при Совете министров Кубы. Затем, когда уже больше не было СЭФ и других, и тогда я перешел на юротдел Совета министров, 7 лет, занимался международными правовыми вопросами, международными договорами, иностранными инвестициями, законодательством, очень интересно. Затем был назначен в 1997 году первый заместитель министра по юстиции нашей страны. Затем в 1999 году был назначен первым заместителем министра по иностранной инвестиции Кубы. Затем был послом 4 года в Канаде. Канада одна из самых важнейших инвесторов на Кубе. Затем почти 4 года директором отдела Европы и Канады Министерства иностранных дел Кубы. И к счастью, я подчеркиваю, послом в Украине и Молдове. И к счастью, вы знаете почему? Потому что тут глубоко в сердце тоже часть вашей родины здесь. Когда ты студент, не дипломат, ты часть этого народа. Это очень важно. Это огромное различие. Вы знаете, как хорошо мы себя чувствуем, потому что в какой-то мере мы тоже знаем, как и думаем здесь. Не как кубинцы и как украинцы. Это очень интересное чувство. Действительно. И говорю сердцем. И наши дети здесь идут в украинские школы. Вы знаете, что это означает? Что снова у них на всю жизнь будет этот кусок. И не важно, кем вы. Послы, дипломаты, прежде всего, люди. И когда мы верны нашим чувствам, как люди, тогда бесспорно мы можем работать как следует, уважая эту родину и одновременно нашу родину, это и Куба. Это очень важно. И поэтому подчеркиваю огромную честь
огромную. И кушать ваш борщ. Да, все это внутри. Знаете, как это важно? Я не знаю вы, я уверен, что это, и уверяю, это очень важно. Поэтому стоит упорно работать. 24 часа, если надо. Ради дружбы, солидарности, строительства или вклада, может быть, скромного строительства нашего будущего. Большое спасибо. Спасибо вам. Большое, огромное.